друзья, еду я с Москвы вот на Мурманск. Ну так, солнце что ли светит? Ладно, трогать ничего не буду из обшивки. У меня здесь всякого висит много интересного, не покажу. Вот. Еду, в общем, на Мурманске, я заезжал на Петрозаводск. В предыдущем видео до конца не снял, уже час целый был. Менял интеркулер, получается. Baki.ru компания в Санкт-Петербурге мне сделала новый интеркулер. Вот. И я его забрал, получается, вчера вечером у них. И сегодня я проснулся, ночевал я в Сясь-строе. И, получается, приехал я в Петрозаводск, и, заходя домой, ничего, сразу же кабину откинул, разобрал переднюю облицовку, на видео видно, я там все разбирал, снимал. Вот. Поменял, получается, интеркулер, собрал все. Теперь у меня вибрация в кардане получилась из-за того, что машина реально как бы стала, турбина стала работать. Тут уже всем ясно, что машина лучше поехала, у нее больше стало мощности. Вот, как-то так. То есть, в принципе, на обороты во все горки, пока я вот на Мурманск выехал, сейчас с Петрозаводска, сходил домой, принял душ, покушал, почувствовал себя человеком, как говорится, вытер слезу у порога под глазом и поехал дальше на Мурманск, получается. И сейчас вот я буду подъезжать к Гирвасу. Вот. Если бы не ходил бы дома в душ, сходил бы в Гирвасе в душ. Там более-менее, так сказать, условия так приемлемы. Дело не в цене, там 100 рублей душ стоит. Вот. Просто, естественно, это общий душ там. Просто все ходят в душ. Там сколько их там? 3 или 4 кабинки душевые. Ну, отдельные комнаты, конечно. Ну, ладно. Как-то так, друзья. Погода замечательная, погода хорошая. В Москве ехал с открытыми окнами. Вот за ушами ветерок, реально все с открытыми окнами ездили. А здесь вот сейчас в Карелии на самом деле еду, тут окошко приоткрыто. И так, как сказать, я могу его и закрыть на самом деле, потому что довольно-таки и душно, комфортно. Я бы сказал, на улицу бы я не вышел погулять, потому что это было бы, наверное, холодно достаточно. В шортах тут не погуляешь. Хотя у меня друг Артур, осень была уже, люди уже в одежду оделись, все. Он катался, так сказать, скутер вроде, или там какой-то мотоцикл, что-то там, короче, на какой-то технике такой катался в шортиках, в футболочке, в шлепках до последнего. Это просто смотреть на него было холодно. Ну, кто на что гораздо, так сказать. Вот. Загружаюсь я утром, получается, в Мурманске, и тут же уже взята заранее заявка на Санкт-Петербург погрузка. Причем разница с выгрузкой. Выгрузка у меня в 7:40 по времени попросили, чтобы меня первым выгрузили. Прям начало рабочего дня. С трудом это верится. Вот. И погрузка у меня в 9 утра. Разница получается час 20. Разница, конечно, вообще со временем я не представляю. Выгрузка будет трубы, арматура и листы металлические. Получается там толстые, они даже чуть ли не тройка толщина их. Выгрузка вся через крышу. Крыша у меня очень тяжело открывается. Я приеду туда еще в воскресенье вечером, в понедельник утром выгрузка, я в воскресенье вечером приеду, заранее раскрою крышу, встану у ворот, вот, буду готов выгружаться, груз раскреплю, он скреплет реперами сейчас. Но по факту, друзья, получается, надеюсь, что меня выгрузят хотя бы за полчаса, потому что мне еще надо будет полчаса крышу скрепить. И за 20 минут как-то там что-то переехать, там еще люди такие интересные, мы понимаем, что вы выгружаетесь, говорят, но вы нас тоже поймите. У нас грузчиков своих нету, они наемные. И они у нас приглашены на 9 утра. Я говорю, давайте мы их к 10 утра пригласим. У нас, говорит, начальство ставит как бы свои требования. Вот, то есть, как-то так, говорит, вы уж постарайтесь успеть. Вот.
очень интересно, конечно. Заявку я не хочу терять, не хочу идти пустым, грузиться где-то камнем, там доску вести, там что-то еще. А тут будут товары народного потребления, но поэтому, в принципе, это будет легкий груз, что меня вполне устраивает. Так что как-то так, друзья. Так что будем мы ехать сейчас, не знаю, сколько сейчас времени гляну. Павел нам сказал времени 8:30. Сейчас мы в Гирмасе, конечно же, не хочется до последнего там ехать прям, как сказать, до последнего. До последнего. Хочется-то в Киви, конечно, на заправочке встать на ночлег. Но я думаю, что я думаю. До Киви нам еще ехать 300 километров. Время 8:30. 300 километров это где-то часов 5 езды. 5 часов езды это, не знаю, там 2 часа ночи я приеду в Кению. Мне такая Кень не обосралась в 2 часа ночи. Я как человек хочу часов в 10 вечера лечь спать. Следовательно, когда спать мы будем ложиться, наверное, где-то в Медвежьегорском районе. Где можно там лечь спать? Ну, я примерно знаю, где. Там есть кафешка, где ни связи, ничего не ловит. Прям вообще крутая кафешка. Там, по крайней мере, всяких кормят вкусные. Это получается перед Медвежьегорском. По правую сторону там стоянка такая большая. Там кафе, туалет. Не знаю, душ есть или нету, обманывать не буду. Вот. Но у меня коллега, дальнобойщик на такой же вообще брутальной тачке, как у меня, он там постоянно, знаю, что кушает шашлык. Я его сколько раз не встречаю, он постоянно на Мурманск сходит. И как мы садимся, вот, он всегда кушает шашлык. Как-то так. Один раз даже было, когда он кушал суп, сидел, я к нему присел, думал взять шашлычка, а оказалось так, что смотрю, он шашлык не ест, ничего. Я что-то другое взял, там второе, что-то макароны, короче, с куриной отбивной, что-то такое. И по факту я уже присел, все, мне макароны дали, а он суп доел, и ему выносят шашлык. Ой. И такие моменты бывают. Как-то так, друзья. Говорится, немного вас рассмешить, рассказать вам о своих планах. Мне хочется как-то попробовать вообще поездить без остановки, прям минимум ремонт и максимум работа. Хочется попробовать так поездить и хочу купить рефрижератор прицеп. Как всем известно, 1 миллион стоит рефрижератор прицеп. 1 миллион. Хороший штука. Не знаю, насколько у меня терпения хватит. Вот сейчас вот вы видели, сколько времени прошло от того момента, как я каждый день выкладывал ролики. И я пропал. Пропал я на самом деле, я, можно сказать, не знаю. В общем, меня потянуло к друзьям, в компанию, общение какое-то. То есть я реально друзей выцеплял, вытаскивал с собой сходить куда-то, прогуляться, там, пиво попить. На даче, там, не знаю, последний раз с Арбехой, Володей, Тёмой водочки выпили. Вообще милое дело было. Костер жгли, общались на берегу, на пляже. Там меня пофотографировали. Володя с Тёмой на мотоциклах были. Немного пофоткали. Как-то немного хоть, блин, взбодрили на самом деле, что какая-то чуть-чуть мотивация появляется дальше работать, потому что на самом деле вот это вот одиночество постоянное, оно, как многие люди говорят, что главное от одиночества